И сегодня мы готовим шаурму. Итак, для приготовления шаурмы нам понадобятся следующие ингредиенты. Мясо, капуста, помидоры, огурцы, кетчуп, майонез, ну и лаваш. Так, для начала нужно помыть мясо. После этого его надо порезать. Режем его кубиками. Ну вот примерно таким образом нарезаем мясо по желанию, то есть насколько нам надо приготовить, собственно говоря, самого конечного продукта, сколько нарезаем мясо. Дальше это мясо надо посолить, поперчить и пожарить. Берем сковородку, наливаем масло, немножко. Включаем огонь и греем сковородку. Так, ну нам надо поперчить и посолить. Поперчим. Вот такой, да? Посолили это все хозяйство. Ну и надо его помешать. Ну, руки помыли, все хорошо. Мешаем мясо. Сковородка нагрелась, выкладываем мясо. Ну, значит, мясо мы пожарили. Вот примерно до такого состояния, кусочки маленькие, около 10-15 минут на это все время уходит. Выключаем и нарезаем овощи. Берем огурец, разрезаем пополам, кладем так. Берем помидор и нарезаем его точно так же с луком. Вот таким образом нарезаем овощи. Берем капусту, шинкуем ее на мелкой терке. Напоследок все это дело укладываем в лаваш. Аккуратненько его разворачиваем. Пошел вдвое.
Немного майонеза. И аккуратненько его размазываем. Намазали лаваш и начинаем раскладывать мясо. Вот так просто, да, вот тут ласточку. Да. Вот такую. Вот понятно, да. Сюда, вот сюда. Вот такую, Да, такой. И раскладываем мясо. И заправляем все это кетчупом. Ну и для любителей остренького можно добавить немножечко остренького соуса. Теперь все это дело нужно завернуть. Чтобы краешек приклеился, можно немного смазать майонезом. В идеале ее было бы еще обжарить. Обжарим? Давай обжарим. Скоро как лететь. Да. Сухой пекай. Нет, сухой. Без масла. Прям маленькую капельку. Одну. Ну и осталось аккуратненько выложить ее на тарелочку. Ну, в принципе, вот и все. В итоге мы получили вкусную, быструю шаурму. Кушаем. Всем приятного аппетита.